Сьогодні в студії програми про важливе командир батальйону спеціального призначення «Донбас» Семен Семенченко. Пане Семене, я вас вітаю. Доброго дня. Ви посідаєте друге місце у виборчому списку самопомочі. До того в політичних партіях ви не були. Чому Нет. ви вирішили зараз йти на, на вибори? Я не тільки не був в політичних партіях, я ще ні разу не голосував. А тому чувствую в тому числі і свою відповідальність за те, що в нашій країні відбувалося. Багато людей, які могли б змінити ситуацію, самоустрінялися з політичної життя. От ми маємо те, що маємо. Ну, понимание того, что нам нужно идти в политику, возникло после Иловайска. Половина предвыборного списка нашего сейчас погибла. А остальные люди, мы должны знать, что они смогут в нашей стране поменять те вещи, от которых зависит решение массы проблем. Дело в том, что Иловайск показал, что мы воюем не с причинами, а со следствиями. Причина основная – это неэффективная политическая система, где отсутствует реальная политическая конкуренция и ответственность за результат. Ты пообещал, не сделал, тебе ничего не случилось. Это неправильно. У нас проблемы с системой военной, потому что отсутствует та же самая ответственность за результат. Иловайск это четко показал. Очень большое количество людей не соответствует занимаемым местам. Тяжеловесная система, функции обеспечения армии лучше выполняют волонтеры. Ну и современная военная доктрина, она у нас, к сожалению, так и не ночевала. Поэтому хотелось бы, чтобы наши жертвы были не напрасны, бороться именно с причинами, которые породила вот эту всю ситуацию на Востоке. Поэтому мы приняли решение идти в политику, выдвинули более 15 кандидатов народных народные депутаты, в том числе 8 по списку самопомощи. Это не значит, что мы не собираемся защищать Родину, это значит, что мы собираемся воевать на два фронта. Ну и последнее, хочу сказать, что мы были политиками изначально, когда выходили на Майдан первый или Майдан 2 с политическими требованиями, по сути. Мы были уличными политиками, а военными мы стали, потому что мы чувствовали и видели, что власть не выполняет своих обязательств. Мы видели, что она не способна защитить наши семьи на Донбассе. Поэтому сначала мы были политиками, потом стали войсковыми. Теперь мы будем совмещать и то, и другое. Иншие политические лидеры пропонували вам вступать в их партию? Почему вы выбрали самостоятельную память? Потому что для меня очень важно сохранить доверие людей. Я понимаю, что это тот инструмент, тот рычаг, с помощью которого можно действительно многое сделать в нашей стране, если это доверие не растерять. Поэтому подбиралась изначально по следующим критериям. Первое. Мы должны быть там в команде. И сейчас по самопомощи иду не один я, не свадебный генерал, а идет несколько человек, несколько бойцов. Второе. Критерий следующий. Самопомощь это больше Западная Украина. И поэтому хотелось бы объединять Восток и Запад. Все эти годы нас разъединяли, нас ссорили между собой. И в результате рос уровень коррупции, росли междунациональные конфликты. Надо страну сшивать. Следующее. Практически у каждого в самопомощи есть в прошлом вещи, за которые он может с гордостью отчитаться людям. У мэра Львова город, у э, реанимационного блока реформ, те реформы, которые они разрабатывали в виде законопроектов, более 50 штук, часть из них уже принята. Это закон иллюстрации. Это очень важно, потому что очищение власти нужно начинать именно с прокуратуры, с судов, с милиции, а потом с помощью этого рычага вместе с гражданским обществом менять всю остальную вертикаль. Это батальон Донбасс. Мы готовились всего три недели. Мы были до этого партизанским отрядом бронежилеты, каски, сброя, большое количество машин, продукты питания, бензин. Все это дали нам люди, не держава. Это нужно было все попросить, оприходовать, освоить. И фактически за три недели, а потом за три месяца от ТО, мы стали лучшим батальоном и в Нацгвардии, я это говорю без ложной скромности, по количеству взятых городов, по минимальным жертвам. И точно так же, как мы взяли ответственность тогда, нужно брать ответственность и сейчас, идти и менять что-то на более высоком уровне. Вот по поводу что-то. Практически у каждого из нас в самопомощи есть четкое понимание шагов, которые мы э, собираемся в парламенте делать. Для меня первым шагом является принятие закона о добровольцах. Большое количество людей, начиная с марта месяца, и в правом секторе, и в батальоне Донбасс, и в массе других добровольческих батальонов шли защищать Родину, не заботившись о своих семьях. Многие из них погибли, многие сейчас ранены, они не были оформлены. И держава должна взять на себя социальный захист своих воинов. Второе, нам необходимо менять в коренным образом систему армии и безопасности. У нас есть и понимание этого процесса, есть эксперты из США, которых мы к этому привлекаем. Точно такое же понимание есть у лидера нашей партии Садового по местному самоуправлению, у Анны Габко по экономике, по социальным сферам есть также по иллюстрации власти. То есть, если есть порядок в головах, то будет и порядок в делах. Ну и последнее. Мы самодостаточная команда. То есть, есть люди, которые специалисты в одной, в другой и в третьей области. И нам не стыдно друг за друга. Никто не был до сих пор в политике. Ни за одним из них не стоит олигарх. И если мы пройдем, а я уверен, что мы пройдем, это будет наша победа, наша и тех людей, которые в нас верят. Самое главное не потерять доверие людей. Ваша політична сила наголошує на тому, що у вас немає колишніх політиків, тобто у вас все нові люди, які до цього ще в парламенте не были. Так. Тобто, до речі, зараз так само інші політичні сили наголошують на тому, що комуністів і регіоналів пройти в парламент немає, бо, бо для того фактично вибори робляться, так? Але е, чи, чи не заховаються вони? Бо за красивими роликами, гарними промовами, можуть бути такі темні конячки, які потім покажуть своє лице, як розпізнати їх. Я думаю, що потрібно брати в голову угла ставити той критерій, який я сказав, судити по ділам. То есть неважно, честно говоря, пройдет регионал или коммунисты. Главное, чтобы не прошли люди, которые являются антиукраинскими и которые в прошлом гарно о чем-то рассказывали и ничего не делали. И если найдется, я думаю, регионал, который в прошлом чудо случится, приносил пользу стране, необходимо, чтобы он отказался от своего региональства и проходил. Но я таких людей не знаю. То есть судить по делам, прежде всего. З ким самопоміч буде об'єднувати, можливо, свої зусилля в парламенті? Є такі політичні сили, чи ви розглядаєте можливість того, що будете шукати партнерів в парламенті? З усіма людьми, які стоять в тілі не політичні сили, ми будемо шукати можливість для діалогу. Для того, щоб приймати ті законопроєкти, які нужны країні. У нас самодостаточна команда, я думаю, що ми можемо масу рішень Согласовывать с такими же патриотами в других списках и совместно принимать. Мы твердо и трезво смотрим на вещи. Мы не получим там большинства, это понятно. Это степ-бай-степ, step step. это игра в долгую. Поэтому наша задача первое получить полномочия для того, чтобы делать то, что мы делаем, с большей эффективностью. Раз. Второе. Мне, например, это нужно, чтобы в том числе защитить добровольческие батальоны, которые сейчас власть очень не взлюбила. Второе. Нам необходимо. Чтобы мы стали теми островками без коррупции, островками, которые информируют реально общественность о том, что происходит, которые в парламенте являлись бы фактором стабилизации. Ну и третье, я думаю, что если за полгода, максимум год, эта Верховная Рада не и правительство не обеспечит выполнение требований людей, которые и на Майдане выдвигали. Это изменение в стране, это реальные шаги. Власть будет снесена, потому что сейчас зреет народное недоверие. И вот эти вот мусорные баки это только первая ласточка. Поэтому у нас не так много времени. Я думаю, это понимают другие политические силы. Они будут понимать, будем призывать народ для того, чтобы работать вместе с ним над законопроектами в том числе. Ваша политическое села по Тернопільскому 163 округу требует Тараса Поступайка. И зараз даже АТО, что можете сказать про президента? Ну, могу сказать, первое, что он э, точно так же, как и большинство из нас, Майдановец. Второе, он сейчас там, где нужно быть мужчине на фронте. Э, я могу сказать, почему я имею время сейчас приехать в ваш город. Наш батальон находится на ротации. Я абсолютно уверен, что я смогу в будущем совмещать работу в парламенте с войной, если это требуется. Потому что ну совмещают же нынешние депутаты поездки на богамы с работой в парламенте. Я думаю, что для Украины это не будет проблемой. Кроме того, это человек, который имеет два высших образования и имеет опыт успешного управления крупными предприятиями. Если все это собрать вместе, то это наш человек, это человек, которому действительно можно доверить в парламенте место. Поэтому мы его поддерживаем. Сейчас его нет с нами. Я, ну как бы, я надеюсь, что он вернется к своей жене живым, и здоровым. Ми молимося за нього, це також так наш побратим, І пользуюся можливістю сказати за нього добрі слова, я це сейчас и делаю. Багато зараз говорять про те, що вибори не на часі чи на часі. Тобто ці суперечки то, тривають ну, майже впритул до самих виборів, але тим не менше, українці простих людей найбільше хвилюють те, що відбувається зараз на Сході. І ці всі передвиборчі, е, якісь такі події. Е, Схеми і перегони і трошки відходять для людей на другий план. Як ви самі називаєте? Що відбувається на сході? Це ото чи війна? Це, війна? Це війна, і, к сожалению, власть не мобилизует общество, ні приводить на военные рельси. И даже наши пленные, которых у нас сейчас 95 человек, и которые, по сути, являются заложниками, не позволяющие нам, в конце концов, все бросить и пойти партизанить, это все результат отсутствия термина «война». Красный Крест может работать только с военнопленными, у нас войны нет, поэтому эти ребята имеют странный статус задержанных в результате внутреннего конфликта. Я думаю, что это война, я думаю, что она будет дальше продолжаться, и после выборов разгорится с новой силой. Она может быть тлеющая, она может быть э, больше информационная, потом опять военная. Давайте я вам в двух словах объясню, как я вижу войну. Война, она похожа на треугольник, один из углов которого мы знаем. Это война в поле, это тактика и стратегия. Это когда стреляют друг друга. Второй угол треугольника, это война образов и война идей. Мы ее не ведем, мы ее проиграли. Хотя у государства есть все возможности. Посмотрите, каким увлечением с помощью средств массовой информации и социальных сетей сейчас мочат друг друга политические абоненты. Есть, просто мы это не используем. Также и сброя есть, но мы ее тоже нормально не используем. И третье – это коррупция, это предательство. У нас очень серьезно антиукраинскими элементами загрязнена и армия, и органы управления. И нужно брать на себя ответственность и идти не только в парламент, но и проводить людей в силовые структуры, в органы власти, ну, сейчас на, я думаю, своевременен лозунг отечества в опасности». И власти нужно не бояться патриотов, а необходимо использовать их потенциал сейчас. Если власть этого не поймет, ну, тогда, я думаю, что... Йось мене тут дуже быстро. Ну зараз у нас і шляхом слухом перемеря, яке б воно там не було, але чи взагалі е, можливо домовитися з таким неконтрольованим агресором, бо ніби тут вони кажуть, кажете, що вони домовилися, а тут вони вже ніби вніпросто не домовлялися. тут діло даже не в контролі. тут діло в тому, що домовлятися можна з позиції сили или з позиції хоча б рівних можливостей. Со слабкими не догаوارюватися, слабых роздягають в темном переулку, к сожалению, это как в джунглях. Поэтому нам необходимо, во-первых, использовать это время для не перевооружения, а изменения количественного и качественного состава армии. Туда должны пойти патриоты, но пойти уже в дисциплинированную и в хорошо обученную армию. Нам необходимо поменять систему военного управления, пустить туда молодых полковников и майоров, которые давали результат, убрать генералов, годных только для строительства дач. Нам необходимо, чтобы сейчас начинать строить... Базу армии, это территориальная оборона, это патриотическое воспитание. Да, некоторые из этих вещей дадут результат через 10-15 лет, но многие дадут результат уже завтра. А что касается договориться, когда Путин будет понимать, что он в случае чего будет иметь дело с вооруженным народом, и когда процент его потерь, которые ему принесут вначале на бумаге, прежде чем он примет решение к вторжению, будет чересчур высок для любого рейтинга, в том числе и для его, вот тогда мы можем говорить о переговорах на равных. Я ездил недавно в США в составе делегации, вот с Анной Габко, и убедился, что наша система несовершенна и там. Мы не используем массу возможностей для лоббирования интересов Украины. И когда мы говорим, нам не дают оружие, нам не оказывают помощи, а просим ли мы правильно эту помощь? Если я вижу, что министр обороны, бывший наш, заполняет заявку на оружие не по форме, не на том языке, не придерживаясь требований, которые нужны в Пентагоне для рассмотрения, о чем мы можем говорить? Поэтому я думаю, что Украина в любом случае победит, но речь идет о том, что победить с наименьшими жертвами. Для этого нужно обновлять государство. Вы родом из Севастополя. Так. Чи правда то, что там дуже мало про украинских настроев? И чи, чи верите в то, что Крым можно повернуть? Крым можно, Севастополь в ближайшее время навряд ли. То есть это такая правда, что люди да. не уважают друг друга. Я объясню о, в двух словах почему. В начале 90-х годов, когда я был еще школьником, я о Советском Союзе знал в основном с книг фантастов. С книг стругацких, с книг, ну, когда, знаете, на Венере будут города строить в будущем, я не видел реально общества, мне было мало лет. И поэтому, когда Советский Союз развалился, я испытывал такую горечь, потому что мой вот этот придуманный мир, он развалился. Со временем, где-то в 2004 году, я понял, что моя родина – это Украина. Но до этого было тяжело. Ни украинская культура, ни нормальные вменяемые люди не приезжали к нам в массовом порядке. Это не было государственной политикой. Все время были какие-то угрозы. Причем я уверен, что они были не со стороны Западной Украины, а они были со стороны отдельных персонажей, которые на этом наживали политический капитал, и транслировалось через телевидение. Угрозы разрушить наши памятники, угрозы языку. То есть пользовались тем, что нас сталкивали лбами. Сейчас мы пожинаем плоды всего этого. На Донбассе было уже по-другому. На Донбассе больше половины людей за Украину. А еще часть людей, она будет за Украину, если увидит эту успешную страну. В Крыму больше половины людей за Украину. Поэтому Крым должен быть украинским. Донбасс однозначно это Украина, Севастополь тут сложнее. Я вам очень благодарю за разговор. На остальных можете вернуться до своих выборцев. Я хочу сказать, что я, так же как и вы, долгое время не принимал участия в политической жизни. Я видел, что за, ними, за меня и за моих товарищей выборы делают пакет с гречкой, либо люди, которым легко по телевизору сказать разные сказки. Сейчас то время, когда уже Украины нету какого-то времени для раскачки. Мы либо будем единой суверенной державой, сильной и независимой, либо нас вообще может не оказаться на карте. Поэтому сейчас необходимо всем тем людям, которые готовы брать на себя ответственность, которые имеют волю к действию, не прятать голову в песок, идти и брать на себя власть в органах правопорядка, в органах армии, в органах гражданского управления, в парламенте. Те люди, которые не готовы пока взять на себя ответственность такую, поддержите нас своим голосом. Давайте быть не участниками, давайте быть не зрителями, давайте будем сами творцами своей судьбы. И тогда мы победим. Дякую. Слава Украине. Я дякую вам за разговор. Нашим глядачам нагадаю, что сегодня в программе «Правожлива» был командир батальона специального призначения Донбасса Семен Семенченко. До побачення.